чистая, улыбнулась весело, потому что Кюзя и Личка продают красивый дом. Хоть и морозно, вот. Второй этаж, большое красивое фойе, вся мебель остается. Бордо, кстати, сегодня в тренде. Вот такая у нас мебель, хорошая кожа, в идеальном состоянии, ребят, в идеальном. Хорошая лестница, натуральный камень. Я тут просила, знаете ли, на лестнице. Вот покажу вам. Очень классный дом, я в нем жила. Так что продаю, давайте, звоните.